Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня будем заниматься заменой форсунки на втором Ford Focus. У меня стоят двухструйные форсунки с обогревом, и одна из форсунок у меня накрылась. Вот смотрим, видите? Одна прыскает, да, а другая куда-то непонятно идет. Посмотрел я в интернете, какие бывают финист-коды. Внизу в описании дам все возможные варианты. То есть двухструйные с обогревом, есть веерные с обогревом, есть двухструйные или веерные без обогрева. Ну, аналогов я не видел. Стоит оригинал. Оригинал стоит с обогревом на второй Focus. Ну, на третьем, кстати, тоже подходит. Дороговато, ну, там, порядка под 3000 стоит. Не очень мне это, скажем так, понравилось. Решил я взять без обогрева и переставить нагревательный элемент своей форсунки туда. Делают так люди, и решил я тоже так попробовать. И вторых, ну, думаю, раз менять, решил взять веерную, потому что по отзывам она лучше стекло омывает, скажем так, прыскает на стекло, и щетки чистят лучше. Опять же, внизу дам финист-код, артикул, да, веерной форсунки на второй Ford Focus. Почитав, опять же, в интернете, решил брать не от европейского фокуса, который дам, да, а вот такую вот форсуночку. Вот ее номер, кому надо. Они идут на американский рынок, и вроде как по отзывам поливает лучше. Почему, не знаю. Поставим, посмотрим. Вообще посмотрим, встанет она или нет. Ну, вот она так. Вот она так выглядит. Ну, внешне вроде похоже. А как она встанет, посмотрим. Вот, кстати, место, да, куда вставится родной элемент. То есть надо будет с той форсунки родной вытащить его. Не знаю, как получится. Там многие просто отрезают этот кусочек, вытаскивают. Ну, посмотрим. Так, вот она. Вот ее номер, кому надо. В общем, купил вот такую. Сейчас будем открывать капот, снимать шумоизоляцию, чтобы добраться к форсункам, и менять. Ну, вот у нас находится форсунка вот здесь, в этом месте. То есть нам надо снять шумоизоляцию. Но для этого нам нужно вытащить эти вот пистончики. Вроде как должны быть легко, то есть их так вот сжимаешь, вытаскиваешь, ну посмотрим, что получится. Ну вот мы вначале сняли часть, я просто одну снял. Ничего сложного, снять и пистонов нет. Видите, такой, с одной стороны такая штучка, то есть нажимаете ее руками вот так вот, да. И главное, так шатаете, можно подцепить чем-то, с обратной стороны вытащить. Снимается легко. Так, вот наша форсунка. Вот клемма обогрева. То есть сейчас снимем резинку, отсоединим клемму, и форсунка через ту сторону будет вытаскиваться, через наружу. Кстати, что хочу показать. Вот я поставил тестер, включил зажигание, не включал обогрев стекла лобового, просто включил зажигание. У меня показывает напряжение. То есть это подтверждает тот факт, по крайней мере, я читал про него в интернете, что обогрев форсунок зависит от наружного воздуха. То есть, по-моему, как появляется снежинка, то есть желтенькая на приборной панели, красненькая, форсунки, говорят, работают все время в режиме обогрева, да? Ну вот, честно говоря, не знаю, хорошее это решение, нехорошее, но вот такое решение у инженеров Форда. Так, ну вот мы сняли нашу форсунку. Так, надо будет резиночку снять. Но вот внешне вроде как они
одинаковые, да? Так. Сейчас резинку переставим на ту, и нам надо будет вытащить вот он, нагревательный элемент. Так его просто не вытащить. То есть надо будет аккуратненько вот это вот сломать. А потом его засунуть вот в это место. Они универсальные, стандартные. С подогревом. Так, ну вот я вытащил. Видите, разрезал с одной стороны, вытащил аккуратненько наш элемент. Вот он. Вот так вот выглядит. Немножко здесь, конечно, зацепил, но вроде это защитный слой пластика. То есть аккуратно режьте, чтобы не повредить. Ну, он, скорее всего, все-таки внутри. Так, сейчас будем переставлять, засовывать. Форсунку новую, вот она. Просто вставить там, если плоскогубцы нужно, наверное, то что вряд ли, наверное, зайдет. Потому что вылезало очень сложно. Смотрите, есть небольшой нюансик. Вот старый, видите, форсунки, такой вот паз внизу, да, стоит. В новой его нету. То есть на расстоянии этого паза она получается уже. И она не входит у меня. Паз это, ну, из обычной пластиковой, в смысле, ну, облицовки вот этого термистора. И надо будет просто срезать его. Видите, я наконец срезал. Аккуратненько, аккуратненько срезаете. И он тогда заходит. Он ни на что не влияет. Это вот видите, это просто обычный пластик. Формирован из защитного слоя. Сейчас срежем и вставим. Ну вот мы все поставили, закрепили защиту. И что мы видим? Видите, как он хорошо прыскается. Если там у нас две точки, то здесь он, видите как, стекло у нас чистится довольно хорошо. Думаю, потом в будущем поменять и вот эту. Может быть, даже если она у нас не сломается. Поменяю ее в том числе на веерную. Вот все, о чем я хотел сегодня рассказать. Всем спасибо, что посмотрели. Пока.